В таком Пожалуйста. случае у меня к вам есть вопрос, если вы гражданин Украины. Гражданин Украины. Ну, гражданин Украины. Вот. Меня интересует следующее. Вы в 2019 году на выборы президентские ходили голосовать? Ну, ходил, но я не за, за Ленского ходил. Я его не поддерживаю как президента. Ну, выбрали 75% его. его. Ну что, мы как законопослушные граждане мы должны подчиняться. То, то есть вы не голосовали за Зеленского, а за кого же вы тогда голосовали? Если вы ходили на ну, я, месте, я хоть, хотел Порошенко. А, а можете объяснить, почему ну, вы хотели, почему? хотели Порошенко выбрать? Ну, вы голосовали По, за Порошенко. Почему? Потому что Порошенко, во-первых, как политик он сильный. Как политик, потому mm -hmm. что во время 2014 году, когда он стал э, президентом, э, ну, у нас уже была так называемая гибридная война с Россией. Уже была аннексия Крыма, России. Mm -hmm. э, и он, э, когда стал президентом, за это время он за, ну, заставил, уговорил, и как сказать, это самое э, западных стран мира. С, ну, руководители западных стран наложили санкции Америке, наложили санкции на Россию за аннексию, за, за ту гибридную войну, которую раздражала Россия в востоке Плюс к тому, начал возрождать военно-промышленный комплекс. Так как я немножко с этим сталкиваюсь, поэтому мы, ну, шутили. То есть, он начал заботиться о обеспечении армии своим... Ну, сучастные, по-российски, я так сказал, современными со да, со ну, оружием. <coughs> вот и все. Поэтому я видел в него. И лидеры, да, говорили, там, не, некоторые моменты, которые я, конечно, не поддерживал его там, внутренние, которые там это там. Ну, внешняя политика была ну, хорошая. И, ну, надо сказать, для Украины приемлемо. Ну, а видел, я видел, что говорил Зеленский. И как он был, как вел себя до этого. Когда был кандидатом в президенты, тоже там непонятно, что он там творил. Ну, выбрали, выбрали. Он, когда были даже те, так называемые, дебаты на стадион Олимпийском, он показал себя как прокурор, он уже себя возомнил как это самое на Порошенко, я как буду, как это сам, я тебе приду в а я посажу, потому что ты войну за пять лет не окончил. И тут получается, что война началась при нем. И что он сейчас э, хочет сделать, как его тогда, кто его посадит тогда, потому что его предупреждали все, что будет война, что будет это самое. Они разминировали перед этим Ченгарский это сам перешеек на Ченгаре, там это сам, убрали оттуда бригаду, которая там стояла, хранила. То есть в содействии, допустим, не знаю, кто давал указания сейчас идет разбирательство чтобы раз, э, разминировать и плюс тому убирать оттуда бригаду боеспособную. И я, русские солдаты просто-напросто тупив до Херсона доехали, асфальт положили туда, и там кемпинги поставила, там вот это, там, без угла, или там хреном без такая, самая извиняюсь, уже такие лица. Там видишь, там солдаты могли. Ну, вот, вот и все, вот, вот такая ситуация. Я понял. Ну, вот поэтому я так и… Ну, да и, в принципе, высказывание его было еще до того, там, он к Украину, в России, там, блин, ездил туда в Россию, эту Украину туда и сюда, он как-то, ну, можно сказать… Понятно. Относился, относился и к народу украинскому, к языку этому украинскому, и самой Украине, там, рассказывал, там все смеялись, мускульня там, с этого всего. Ладно, это, ну это. Да, он. я, чуть-чуть а в курсе. В а, чуть -чуть. а вы в какой области живете? Ну сейчас в Львовской области. Какой? Львовская область. А сейчас, а до того жили как в какой-то другой? До того был жил в Саратовской губернии Россия. Угу. Понял. Ясно. Ясно. Спасибо большое. Да, Спасибо большое. да пожалуйста. Если у вас а как там ваш там, как успехи там у вас сейчас с этими ну, боевиками? Успехи с успехи. Всем... Каждый да, день ну, вплывает какую ну, слава... высокопоставленную какую-то. Не, ну шерсть. то я, да, я слышал там, что, слава богу, хотя Израиль же справляется с теми делом, Потому что, если бы не было, говорю, даже этой России, без России они тоже не, не пошли бы, не полезли туда. Потому что это все оттуда шло. Хотели развязать уже, войну на Востоке Украины, для того, чтобы отвлечь. Вот Украина, все, это. Естественно, а естественно, конечно, это все, все было задумано там в Кремле. Ладно, удачи вам. И вам да, того удачи же. вам. Дай, дай, Бог вам здоровья, всего на ваших всего. До свидания. Ну, вот что тут комментировать?